Привет! Когда-то я задумался, как стать немного быстрее в Чикенгане. Удобный и бесплатный. Стой! Я надеюсь, ты не забыл поставить лайк и подписаться на мой канал. Для начала заспамьте любую стену, подойдите вплотную и возьмите ее. Далее поверните ее нижней кнопкой, если что, она вот тут. Если все получилось, то вы будете быстро бегать с ней. А сейчас проверим эту тактику в бою.